Вітаю всіх шанувальників телеканалу Скіфія. З вами я, Лідія Григорєва. І ви дивитесь традиційно в цей час телепроект 100% якості. Запитаємо у лікаря. І сьогодні ми знаходимось у новій каховці в медичному центрі Богдан. Вже рік у новій каховці працює медичний центр Богдан. Сучасна матеріально-технічна база і висококваліфіковані лікарі дозволяють надавати послуги високої якості. Жителі Каховського, Береславського, Великолепетийського районів активно користуються послами Богдана. Чому переваги обслуговування в медичному центрі Богдан? Сьогодні ми запитаємо у керівника лікувального закладу Ірени Лепень. Ирана Викторовна, скажите, что сегодня представляет собой медицинский центр «Богдан»? Мы создали наш медицинский центр «Богдан» в 2003 году. Это было лето. Пришла такая интересная идея на фоне разваливающейся бюджетной медицины. Захотелось сделать, сделать альтернативу. Сегодня это поликлиника, у нас есть большое количество врачей, то есть это начиная от терапевта и заканчивая всеми узкими специалистами, то есть это и кардиолог, и уролог, и невропатолог, и гинеколог, и два врача-специалиста ультразвуковой диагностики. У нас своя лаборатория, то есть мы не отправляем никуда анализы, мы делаем их в своих условиях. Мы закупили немецкое оборудование, это биохимический анализатор современный. Мы ездили на выставку в 2009 году в Германию. Там мы нашли вот этот немецкий анализатор, который специально создан немцами для использование в таких небольших поликлинических заведениях, вот как наш медицинский центр. Поэтому сегодня анализы, которые мы делаем, они стопроцентно имеют результат, то есть погрешности в них нет никакой. То есть если это анализ, который выполнен врачом, он, конечно же, начальческий фактор, Идет скидка, анализатор же выполняет анализы точно, то есть здесь ошибки, и вот как говорят наши люди, которые где-то потеряли доверие к медицине, о том, что там да, вот эти анализы, это все неправда и все машина не обманет. То здесь уже идет четкость, идет правильность исполнения. Ирина Викторовна, а бы втриматься на рынке медицинских послуг, потребно весь час втиливать новые технологии. Скажите, как это вам дается? За эти годы мы следили за всеми передовыми технологиями, старались по возможности, не в зависимости от финансового состояния в стране экономических кризисов, мы старались все эти новинки приобретать и у себя внедрять. И мы в 2004 году Приобрели компьютерный 12-канальный кордеора. В то время еще даже никто не знал, что вот, может быть 12 каналов, все привыкли на одной полосочке эту кардиограмму, даже врачи не знали, как ее читать. Но мы внедрили этот метод, и сегодня уже никому не в новинку, это методика. Ирина Викторовна, скажите, чем медицинский центр Богдан отличается от від бюджетных медицинских установок? Мы 8 лет существуем, значит, пациенты у нас есть, значит, у нас есть доверие, значит, к нам едут люди, к нам идут люди, нам доверяют, и поэтому мы работаем. А чем мы отличаемся сегодня от бюджетной медицины? Ну, мы изначально старались от нее отличаться. То есть мы старались, чтобы у нас не было очередей, чтобы все врачи принимали четко по записи, и человек знал, что он приедет на это время. Ну, понятно, плюс-минус пять минут, потому что все индивидуально, но его примут, и он не будет стоять там, выжидать. Вот это мы стараемся, эту марку держать. Естественно, мы... Ну, что бюджетная медицина? Она ограничена в рамках заработной платы. То есть там есть четкий оклад, и выше этого оклада ни одна больница прыгнуть не может. У нас же заработная плата врача зависит от того, сколько он принял пациентов. То есть здесь уже идет четко, какой ты врач, как ты востребован, так ты и зарабатываешь. То есть у нас процентное соотношение в заработной плате, то есть врач получает тот процент, который он заработал. И естественно, врач заинтересован, врач заинтересован в лечении, хорошо лечить человека, чтобы к нему пришел и этот пациент, и его мама, и его друзья, и его родственники. Я хочу пригласить всех тех людей, которые хотят получить квалифицированную медицинскую помощь, которые ищут ответа от врача, ищут своего диагноза, ищут правильного лечения, ищут поддержки и настоящей помощи медицинской. Пожалуйста, мы всегда открыты для всех, мы работаем ежедневно, кроме выходных. Мы всегда рады помочь всем людям, и для нас не бывает нерешаемых ситуаций.